Мы вам раньше показывали вот такие вентиляторы ручные. Если вам лень крутить рукой вентилятор, есть вот такой электронный. Он заряжается через кабель. Это сам вентилятор. Снизу батарея. Работает в 3 режимах. Вот это один режим, второй режим и третий режим. Дует достаточно сильно, почти как фен. Это еще удобно, то что он маленький такой. Удобно положить в сумочку и везде ходить с ним.